Здравствуйте, дорогие покупатели! Это видео мы решили снять после того, как в наш адрес поступило достаточно много претензий к вопросу об экранах. Претензии в том плане, что людей не устраивают размеры указанные, то, что они в реалии получают. И хотелось бы немножко пояснить, как все происходит и что все-таки представляет собой данная продукция экраны рыболовные. Значит, для начала я хотел бы показать упаковку. Упакованы они под 10 штук. Это не оснащенные экраны. То есть здесь оснащение включает в себя только нитка, которая протянута по периметру косынки. Не косынки, а экрана. Экран представляет собой прямоугольное полотно. Значит, чтобы понимать, как вообще происходит процесс изготовления этих экранов, сразу же оговорюсь, что мы являемся только продавцами, не производителями. То есть производят это компании, у которых это все поставлено на поток, и они делают достаточно много этой продукции. Мы покупаем, и наша задача упаковать и осуществить доставку до конечного покупателя. Экраны изготавливаются из сетеполотен. То есть производителю приходит такого рода сетеполотно. Как правило, это китайского производства. Данное полотно оно немного толще, чем на экранах, которые поставляются в магазин. Но тем не менее принцип изготовления и размеры можно судить по этому полотну. То есть вот такое полотно. На бирке указано, как правило, используется сетеполотно высотой 1,8 метра. То есть длина этого полотна 1,80 м. На концах сети полотна есть так называемая опушка, то есть это нитка, капроновая нитка. Экран изготавливается методом разрезания этого полотна пополам. То есть высота этого экрана, она всегда равна половине сетеполотна. То есть если сетеполотно 1,8, то экран будет 0,9 метров. Здесь у меня линеечка импровизированная, на стол я наклеил. Она соответствует размеру по рулетке. Длина этого стола 90 сантиметров. То есть вот оно полотно. Если его разрезать пополам, то высота этого сетеполотна будет 90 сантиметров. То есть что касается размеров по высоте, здесь вопросов и претензий быть не должно. То есть плавать оно туда-сюда не может. И отрезать кусок от этого полотна нам совершенно не имеет смысла. Или как-то его уменьшать. Далее, здесь по второй стороне сетеполотно, как правило, считается количество ячей, оно рассчитывается, и ширина этого экрана, как правило, составляет 1,20 метра по ширине бруска. Количество ячей можно посчитать, в принципе в интернете формулы эти есть, тоже мы можем это все предоставить и все это дать. То есть из чего это все делается. То есть режется на куски данное сетеполотно. То есть у нас получается, что на экране должно быть всегда с одной стороны опушка. Тогда это будет соответствовать размеру заявленному. Итак, смотрим, что нам дает изготовитель экранов. Как я уже говорил, они упакованы по 10 штук. Ниточка, такой кусочек нам предоставляет изготовитель. То есть с одной стороны мы видим опушка, с другой стороны опушки нету, вот он рез. Длина его
Ну, здесь немножко меньше, потому что одна ячея, как правило, пропадает. То есть чуть-чуть поменьше. Далее это все сажается на нитку, сверху, по бокам. И посадив данное полотно на брусок и на проволоку, вы получаете орудие лова, которое называется экран. Толщина. Ну, как правило, производитель старается удешевить данную продукцию, поэтому 0,12, 0,17 в этих пределах толще полотен не бывает. Значит, в данном случае мы видим микрометр. Толщина на вот это полотно 0,18. Значит, эти экраны... Кому-то с этими экранами повезет. Ну, посмотрим другую ячею. Как правило, толщина сети полотна, она зависит от величины ячеи. Чем больше величина ячеи, тем толще туда попадает полотно. Но вот в данном случае показывает микрометр 0,2. В другом месте померяем. Тоже 0,2. Ну вот в данном случае сеть-полотно достаточно крепкое, в отличие от других ячеек. Ну, сворачивать я его пока не буду, отложим его в сторону. Экран с ячейкой 20 мм. Ячейка — это расстояние от узла до узла, то есть полная ячея будет 40 мм. Смотрим экран с 20 ячейкой. Также мы видим с одной стороны опушку. Это вот нитка. Здесь ячейка 20 мм. Ну, если видно это, то можете посмотреть. Дальше высота. С нижней стороны, как видим, опушки нету. То есть здесь рез. Полотно тоже разрезано пополам. Прикладываем к линеечке, получаем чуть меньше 90 сантиметров. То есть это тоже полотно 1,8, которое было разрезано пополам. И далее по длине полотна, так, как правило, полотно это 60 метров длиной, режется на куски. Вот, в данном случае толщина лески составит здесь 0,13. Вот, поэтому здесь сложно регламентировать каким-либо образом толщину сети полотен, потому что они приходят разные, производитель по своему усмотрению берет определенного типа полотна. Как правило, чем тоньше, тем оно дешевле. Вот, что касается высоты, то вот в натяг, ну, как правило, сети полотна, они при изготовлении используются, ну, так сказать, условную длину, это в натяг. В натяг реально, когда вы будете сажать сетеполотно на брусок и проволоку, оно немножко сожмется, немножко уменьшится. Коэффициент при этом считается для сетей это 0,86. То есть если мы 0,9 умножаем на 86, мы получаем где-то в пределах 70 сантиметров. Вот. Длина
длина полотна уменьшается в 2 раза. То есть если в натяг этой сети полотно растянуть его вот так вот, оно должно быть 2,40 с коэффициентом 0,5 составит 1,20 м. То есть на 1,20 м у вас будет высота где-то 0,7 метра. Вот. Дальше мы посмотрим ячейку 40-ю, тоже ее проверим. Как я уже говорил, значит, здесь опушка на одном конце, на другом просто рез. Дальше прикладываем к линеечке, получаем размер, ну, здесь вот он еще получился меньше, где-то 82 сантиметра. Существует погрешность при изготовлении сети полотен. Вот, она в небольших пределах может плавать, поэтому и, соответственно, конечный продукт тоже немного будет плавать. Ну, может быть, еще здесь производитель отрезал не очень ровно, то есть один кусок получился больше, чем другой. Вот, толщина лески. В данном случае это 0,19. Тоже достаточно хорошее полотно, достаточно крепкое, потому что стандартом является для средней полосы, для небольшой рыбки где-то 0,15-0,17 мм. Вот в данном случае оно будет немножко более заметно, то есть улов будет ниже, но при этом прочность его будет выше. Поэтому толщина, выбор толщины лески, сети полотен, оно всегда зависит от условий лова, от рыбы, которую вы хотите поймать. Вот то, что я хотел сказать к вопросу о качестве. У меня все, спасибо за внимание.